Спасибо. Аллилуйя, славлю Тебя, Господи, всем сердцем моим, в совете праведных и в собрании. великие дела Господни, вожделены для всех любящих Он. Дело Ему слава и красота, и правда Его пребывает в Боге. Аминь. Во славу Божью будем петь псалом номер два. Слова будут у нас на экране. Боже Обратимся Господа в одной общей молитве. Боже наш Господь, большая благодарность Тебе за Сына Твоего Иисуса Христа, за Его великую жертву ради нас. Просто, чтобы Ты сейчас благословил все собрания, наполнил Духом Твоим Святым, каждого присутствующего здесь, благослови пастора, когда он будет говорить Слово Твоего. Весь Твой народ благослови по всему лицу земли. Очень просим за нашу Украину, чтобы остановилась эта война. Мы уверяем все в Твои святые руки. Просим все. Во имя Иисуса Христа, Тебе даруй честь, слава и благодарение Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Аминь.